вот он красный кружок. Мгм. Это пересечение улиц Алма-Атинская и Южная магистраль, представьте себе. И вот по магистрали немножко дальше. С высоты сверху, как примерно строители нам предлагают. Ну, это все будет пересматриваться. Это вот просто приблизительный как бы объем на те мощности, которые сейчас существуют. Вот, например, вот это здание предполагается здесь разместить весь национальный госпиталь. Предусмотрены также парковки многоярусные, видите, 4 этажа парковки большие. Эти парковки будут использоваться как для сотрудников, так и для посетителей. Приезжают проведать родственников, вот будут удобно парковаться. Большая зона для прогулок парковая. Какие они могут быть в принципе? Я не говорю, что будет именно так, но это эскиз. И замечательная больница будет. Вот. Огромный корпус, где можно будет получить большинство тех услуг, которые сейчас оказываются во всех национальных центрах. И если Бог даст, через, скажем, к концу 26 года или к началу 27 года этот проект реализуется, ну это, видите, еще года 2 как минимум. И только тогда, когда этот центр будет готов, упакован оборудованием современным, он будет готов к принятию врачей сначала, только тогда будет решаться вопрос о том, что делать с территорией, зданиями, которые сейчас находятся, например, это же нацгоспиталь. В ближайшие 2 года они будут работать так же. Здесь, в этих корпусах, своих старых. Инфраструктура системы здравоохранения наконец-таки имеет возможность обновиться. Спрашивают, почему вы просто не отремонтируете существующие. Да ремонтируются они ежегодно и уходят огромные суммы денег на ремонт. Это же любимая статья расходов любого руководителя. Затеять ремонт. А насколько он будет качественным, долгосрочным, изменит ли он действительно состояние больницы, об этом история умалчивает. Я думаю, что создание медицинского городка вот с нуля позволит, во-первых, сделать проектирование, проектно-сметную документацию действительно современной. Потому что сейчас время идет, технологии меняются, нужно, чтобы, начиная от входа в больницу и заканчивая выходом из нее на выписку, это должно быть все очень продумано для пациента, для медицинского персонала, расположение ординаторских комнат, операционных, реанимации, лабораторий. Это такая очень сложная больничная система, которая должна быть заранее продумана. Этот медицинский городок создан для национальных, республиканских учреждений, которые работают на всю страну. Они создавались именно с этой целью. Как республиканские учреждения, национальный статус им придавался. Они должны были двигать науку, они должны были, в этих больницах должны работать были самые опытные, самые профессиональные врачи, которые делают такие интервенции сложнейшие, которыми не может справиться городские больницы, бишкекские, скажем, или областные, там, районные. Но, к сожалению, сейчас наши национальные центры, мы делали анализ, и этот анализ делали не только мы, он давно этот анализ, результаты известны. Они работают как городские учреждения города Бишкек. Медицинский городок должен стать действительно научным флагманом в Кыргызстане. Там должна развиваться наука, там должны развиваться профессиональные медицинские ассоциации по направлениям. Когда они будут все рядом вместе работать, они между собой будут коллаборировать, сотрудничать лучше. И будет возможность делать науку, исследования, лабораторная база улучшится и так далее и тому подобное. А городские больницы, которые оказывают услуги для горожан, для города Бишкек, они должны остаться там, где находятся, и будут укрепляться на местах.
Ну, вот пример первой горбольницы я приводил, там будет семиэтажное здание, большой корпус обновленный. Та же самая участь ожидает и другие больницы городские. Мы не собираемся их там сносить или, как там говорят, отдавать под застройку стройкомпаниям. Нет, они будут продолжать оказывать услуги для горожан, для бишкекчан. Станции скорой помощи будут усиливаться, количество их будет увеличиваться. Вот у нас экстренную помощь оказывает, например, третья детская больница, она так и называется, городская больница скорой медицинской помощи для детей. Она как находилась вот на Абдрахманова между Суюркулова и Ахумбаева, она так и будет. Там в начале следующего года будет достроено абсолютно новое здание. Очень крупное, современное. Мы будем усиливать третью детскую больницу. Возможно, придавать ему статус Бишкекского научного центра, чтобы там наука развивалась также. Именно по педиатрии для детей. Экстренная помощь для взрослого населения у нас традиционно оказывается на территории 4-й горбольницы, Бишкекский национальный институт травматологии и ортопедии. Как вам известно, там на территории этой больницы строится национальный центр травматологии и ортопедии, который будет усиливать эту службу, экстренную травматологию и так далее и тому подобное. Они будут оставаться там же, и вертолетная площадка будет там же. То есть для и городских, и национальных сложных пациентов они остаются на своих местах. Единственное, два очень стареньких заброшенных роддома городских, они будут расположены вот также в этом новом медицинском городке, что только усилит родовспоможение служб. Но перинатальный центр около Артасайского рынка остается вот в этой части города. Второй роддом, который находится в районе Ожского рынка, остается. То есть ту восточную часть они как приезжали, так и будут приезжать. Здесь западная часть на Ожский, восточная часть перинатальный центр. Эти мы услуги оставляем. Ну а первый роддом, он там действительно это историческое, давно старое здание, там туалет на улице, его ремонтировать смысла нет. Теперь поставлена задача дать конкретные наши требования, техническое задание так называемое. Сколько коек, какое необходимо оборудование, потому что например, ядерную медицину там нужны будут стены в 4 метра бетонные в определенных зданиях и так далее и тому подобное. Но мы это сделаем, и этот центр медицинский, большой, крупный центр, он должен быть создан. Знаете, вот каждая развитая страна, она к этому стремится. Вот недавно у нас был саммит тюркских стран в Астане. Наши казахские братья с удовольствием, с гордостью показывали нам свои подобные учреждения, где очень развитая ядерная медицина, онкологическая, прекрасные здания современные. В центре экстренной медицины стоят вертолеты, самолеты стоят, эти небольшого размера самолеты. Они привозят из-за рубежа своих пациентов острых. Хотя эти вертолеты, самолеты принадлежат МЧС, но они по контракту базируются на территории этой больницы.